Здравствуйте всем! И сегодня мы будем вот такой вот мы сделали в прошлом видео такую штучку. Ну, не в прошлом я сделала, пока я не снимала видео, вот такую вот такую штуку. Это пока что камин для дома, а скоро будет это пока что камин только, а скоро будет прям камин. Вот. И да, я очень волнуюсь. Вдруг ничего не получится. Вот. Знаете, как я снимаю видео? Всем расскажу сейчас. Это у меня, вот. И сейчас вам расскажу, что, конечно же. Вот, я скачала такое приложение Кирка. Вот. Вот, мне сразу высветилось. Вот, там можно снимать видео вот такие вот. Я вот сейчас сняла. Вот, и мы должны за это успеть время, пока что, я завалилась. Не завалилась, а взяла все блоки, которые нужны. Я играю на телефоне, на планшете или там компьютере. Не нужно играть на компьютерах, потому что скоро я буду играть на джойстиках в Майнкрафт. Когда у меня день рождения, вот я буду снимать видео опять. Скачаю мои... Майнкрафт. Это, кстати, я играю в предпоследнюю версию Майнкрафта. Вот это можно делать в портал. Офигеть, просто крутой такой мангал, типа. Здесь не мангал такой. Ну, штука хорошая, ребят. А давайте зажгем нашего крипера, то есть. Тут их два сразу. Эй, тебя зажечь? Ай, блин. Как вот так не зажигается? Зажечь. Ой, блин. Тебя клипер. Все зажгли. Так получилось, все. Теперь можно строить, что вы захотите. Что вы захотите, то есть. Я вот такую вот поставлю прикрутую, типа такой гостиной. Вот, тут посидеть, тут все будут сидеть. Вот это типа такой, такая вот, конструкция, которая подходит и к посетителям, на праздник майнем и к всякому другому. Не знаю даже, как сказать можно. Ребята, сейчас, если вы очень интересно, сколько мне лет, и вы будете писать ко мне в комментариях. Мне 7 лет. Вот так вот получилось. Все вот так. Очень круто. Все готово. Вот, еще давайте еще что-нибудь построим для этого. Вот. Еще там больше будем дальше строить. Конечно, мы будем еще пристройку делать, еще маленькую мою комнатку. Конечно же, я еще я же вам говорила, что у меня большая комната будет. Где-то вот такая. Если расчерчу, сколько мне надо. Вот так вот. Где-то примерно вот так. Раз, два, три. Да, вот так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7. Вот так. Конечно же, получилось как-то некрасиво, но для такой непрофессионалов это подойдет. Вот такие дверики дубовые я буду ставить. Поехали. Так, сейчас почему-то я на творческой, потом мы перекинемся на вжок сразу. И вдруг кто-нибудь дом подорвется. Я не знаю, кто. Может быть. Я хотела вообще дом из динамитов, но потом передумала почему-то, потому что... то есть не из динамитов, а из обсидиана, потому что он как бы самый
вот, ну, самый такой прочный блок. Вот, но я решила сделать из камня, потому что в динамите очень-очень будет, как бы, там, ну, когда будет там с динамитом, то есть обсидиана будет очень-очень темно, потому что динамит же фиолетовый. Вот динамит обсидиан фиолетовый. Ну и вот, я захотела по-другому сделать. Вот. Вот, давайте построим. Сейчас надо быстренько построить. Потом все сделать и заделать крышу. Всю ночь старалась, готовила это. Вот, и мне все получилось прекрасно. Пока что поставлю такую коробку. Вот такой вот. Хотела еще красную, но приготовила слаймов. И да, ребят, сейчас вот такая, видите, если увидите, что тут такая, ну, что такое кирка, то есть вот такое вот приложение светлого, скачать, вот, ну, короче, все круто, чуть-чуть можно сказать. Вот так все выглядит. Смотрите, ребята. Сейчас, подожди. Давайте, короче, будем играть. Я не знаю, где она. Нету нигде. А ты ее туда садила? Видишь, нет. Вот. В следующем видео мы доделаем нашу крышку. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И не забудьте нажать на колокольчик. Всем пока. Есть. Всем пока, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и не забудьте нажать на колокольчик. Всем пока.